Вітаю вас, друзі! Ви на каналі 6С. з вами Ігор Барс і Степан Андрійович. І перед початком цього ролика я прошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал та поставити дзвіночок. А наприкінці відео е, написати якийсь комент. Кремлівський карли знову дав маху, хотів Україну, але пішов на Голодний москалик трясеться від страху. Русський Равель и стоп. О, Раз. отлично. Привет. Как у вас дела? Да, У нас огонь одинаковый. У меня чуть побольше просто телевизор, чем у тебя. Ну, это у меня кухня. А в зале у меня большой там. У меня студия. Да, на какие темы разговариваешь? Не дело в телевизоре, а дело в огне. У меня он включен для того, чтобы не отражался экран. Телевизор. Ну да, монитор в телевизор не отражался, потому что экран черный и отражается. У меня для этого отключ. У меня просто 4 телевизора, один на 80. Они все равно находятся телевизоров. На какую тему разговариваешь? Как дела? Просто общаюсь. Ну, задай вопрос. Ну, давайте познакомимся. Меня зовут Алексей. Вы откуда? Меня зовут Стефан, я из Одессы. Одесса, очень приятно. Спасибо, город. Я из города Героя, Волгоград, Россия. А обязательно говорится зовут фразу из города Героя? Город Герой Волград. Не, мне просто интересно, для чего говорить город герой. А вы не знаете? Не, я спрашиваю, для чего говорить эту фразу. Потому что город герой. Ну, он, у меня город герой трижды уже. Я ж не сказал, что я из города героя Одессы. Ну, вы знаете Сталинград. И что? Это Волград. Одесса, город герой трижды. Я спрашиваю, для чего вы говорите, я, что вы из города героя? Я, я герой России. Ты герой России. Да. Покажи. Есть спортвов Рад. Навсегда. Герой России. Покажи, И... что ты город Герой. Что ты герой. Покажи мне документ, что ты герой, что Да ты мне герой. зачем ты это глупо сказал? А, а зачем герой. ты сказал, что ты герой? так, -а -а, Я понял. Так вот, я спрашиваю, для чего представляется я из города героя такого-то? Для чего? Это Сталинград, город герой. У нас панорама, у нас Майф Курган, у нас уважение я, я, не спросил, у нас, что у вас. Общается, вы знаете, я, я не спросил, почему вы город герой и так далее. спросил, зачем ты представляешь, что ты из города героя? Я этот вопрос задал. Как с тобой разговаривать? Я тебе объясняю. Мне все равно, что у тебя в городе происходит. Я спрашиваю тебя, для чего ты говоришь? Что ты из города героя. Потому что Потому, у нас потому что Потому что больше твоего города нету. Потому что у твоей страны больше ничего нету. Кроме того, что было 80 лет назад. Все. А ты где живешь? Именно из-за этого или что? Ты, блядь, еще из Слероди. Говорю, из Одессы я. Трижды город герой. Только я для чего ты представляешь, что ты из города героя? Потому что достижений больше никаких ну, нет у тебя. Я, потому что, потому что ты гордо. говно опущенное, которое опускали всю жизнь. И единственное твое, блин, достижение, что ты родился в городе герои, блин, Волгоград. Все твое достижение. Ну серьезно. Блять, ну это можно. Я обосрался уже? Ты срешь? Я обосрался, да, обосрался. Да, срись. Сталинград, Волгоград, город-герой которые ценности и уважение всегда будут. Как у... чего, чего добился твой город? Ты дурак, ты еще сбил, нет. За 80 лет. 80 лет прошло с тех пор, как вы получили город герой. Что прошло, что еще какое достижение у твоего города? Какое достижение у тебя? Почему ты гордишься тем, что было 80 лет назад? Потому что здесь проживают достойные, сильные, люди. Бери, Бери телефон, пошли на улицу, посмотрим на твою мусорку, какие там достойные люди. Или мне по Google картам по погулять по у себя по твоему городу и посмотреть, что достойно у тебя в городе? Говно, разваленные улицы, блять, и э, свалки вместо э, мусорок? Может, это мне посмотреть? Ты, блядь, город-герой, еще раз тебе говорю, да, чем я. ты гордишься? Ты тупо увидел. Ты понимаешь, город-герой получили, твои, да. прадеды. Слушай, город -герой получили твои прадеды. Город-герой получили твои прадеды. Ты какое отношение к этому это имеешь? Ровненько. Какое да. это отношение Я имеешь к тому, что, коллег... что твои прадеды встали получили город-герой? У нас все чисто, все ровненько. У нас покажи макрута. мне, покажи мне сейчас улицу. Вот возьми свой телефон или ноутбук, ну, или... ну, с чем ты там сидишь. Покажи мне камерой улицу, свой двор. Покажи, посмотрим. Да. Серьезно. Серьезно. Посмотри, как у тебя там чистенько. Сейчас я докурю и тебе покажу. Ты знаешь, что это? Да, это знаешь, что это а, проезжая часть города Украда. Ну так покажи очень мне, очень что ты мне рассказываешь. А там мне много людей, история. и покажи айди, мне, пиздец, что у тебя происходит на улице. А что будет, если будет все хорошо там? Ну покажи, мне интересно. Я очень сомневаюсь. Ну, мне что, сейчас я, сейчас? Я, я по Google, Google картам Google. гулял по вашей рашке, как не знаю, это где. Пиздец. Ты знаешь, тебе, скорее всего, ну, пошли мудак, поэтому у тебя гуляли парашки и там, где было все. А Google карты. Я тебе покажу, брат. Давай, показывай. Все, я тебе покажу. Так ты чего так найдешь в другую сторону? Иди к окну. Нет, я же на балкон иду. Гердятся тем, что 80 лет назад было. А, смотри. А не, ну в принципе нормально. А, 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 а у вас что, холодно или что газона нет? Не, в целом нормально. Да, базара ноль. Нормально у тебя на улице. В хорошем районе живешь. А, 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 а шо, у вас зону? холодно, что газона нет? От меня центр города, короче, находится 5 километров. Понял. Оставить 5. Так, а мизон чего не Бал... растет? Смотри, здесь внизу магазин, магнит, в Думе. Представляешь? А у ты вас... Да не дергай а... Же, а... ты. А, да а по... нет, у нас... Балкон, у нет магнита. Макей, да. У вас там другие. Ну, сетевые магазины. У меня нет магнита, междо... да. Только Смотри. не дергай, не дергай. Блять. А что это там люк открытый или что? Что это там справа, справа? Справа, что там? Насрали. Насрали. Как же, блядь, насрали? Я тебе говорю, Замать. что там такое круглое? Это люк открытый или что? Круглое, О, черное. Слушай меня, я тебе одно скажу. А я вопрос задаю, блин, что это у тебя там круглое, черное? Это люк открытый или что это? Что это за яма там такая? У меня глаз, одна линза сломалась, похудел Ну, я вопрос задал. Я... Ну, вон там черное, круглое. О, ой, зал, ты что, пацан? военного человека. Вы поняли, он спалился, короче, по поводу ямы на, на, на асфальте. Все у него офигенно. А что это такое? Это да, даже не 50, 50 дюймов, это 40 дюймов. Что телевизор да, маленький? Почувствуем, почувствуем. А что телевизор маленький такой, 40 дюймов? Ну, у меня 5 комнат квартира. И везде по 40 дюймов а... стоят. А здесь кухня у меня. И везде по 40 дюймов телеки, да? А, что делать? Говорю, везде телеки по 40 дюймов стоят у тебя. Бля, я сейчас добьем. У меня еще знаешь, что есть? Шо? Пиздануться, блядь. У меня есть этот айфон, как называется. А, айфон есть. Блин. А что мне с айфоном делать? У меня тоже айфон есть. Что мне теперь делать с айфоном? Нет, делать, Титаниум, блядь. И что? Армия России. Что армия России? Россияне сделали? Нет, могу позволить. Что ты себе можешь позволить? Покупать себе телефоны, делать... сделать. Труд. Так я, вы, я, вы, я, я не военный, я тебе могу позволить. Вот iPhone. А в чем, чем проблема-то у тебя? Так у тебя проблема. Ты, у тебя достижение 80-летней давности. Ты свой город называешь. Ты такой представляешься: Я город герой. Ты, ты, ты дурак или что? хвастаешься, что, ты, что? Ты, у тебя ты, айфон ты, есть. А есть, можно. Достижение ты, просто неимоверное. Я жалею, что я купил айфон. По факту. Понимаешь? Я жалею, что я с айфоном хожу. Лучше бы я с Samsung ходил бы. Ты классно тем, что у тебя iPhone есть. Да ⁇ -мо ⁇ вот это достижение. У меня тоже iPhone есть. И шо, все, теперь я обосрался, но уже до радости у меня iPhone есть. 200 ступеней к вершине Мамаева Кургана. Это 200 дней и ночей героизма, отчаяния, надежды. Все. Хвастается, айфон у него есть. Офигеть. Подписывайтесь на канал. Посылание в описании. Стримы каждую ночь. Все до Украина.